Всем привет, меня зовут Вика, и я рада приветствовать вас на моем канале, потому что сегодняшнее видео, оно достаточно необычное, скажем так, потому что раньше я никогда не снимала никаких DIY. А сегодня я вам расскажу свою историю, как я сделала картонный камин, вот, декоративный, из картона, логично, да, и покажу все поэтапно, так что давайте начинать. Я очень давно хотела сделать данную поделку, потому что я видела, как многие люди делали это в интернете. И меня это зацепило, так сказать. И я подумала, типа, у меня ведь тоже есть коробки, я тоже так могу сделать. И, в общем, случилось так, что у меня была коробка с-под телевизора, но ее нельзя было резать, так как не закончилась гарантия. И я такая, типа, А потом мой брат заказал себе стол из Икеи, и была огромная такая коробка, и я такая, вот это моя тема. И как раз с этой коробки мы с вами сегодня будем делать камин. Камин можно сделать так из куч одинаковых коробок, так и из одной. Это уже на ваше усмотрение. Вы можете найти очень много различных туториалов на ютубе, картинок в интернете, так что здесь полет фантазии просто безграничен. И камины можно сделать из чего угодно. И их можно сделать как бюджетные, так средние, так и не очень. В общем-то, да, все что угодно. Давайте, поехали. Эта коробка у меня очень давно лежала на балконе, но теперь ее время пришло, я ее достала и начала делать. Собственно, камин. Вот так выглядят все мои замеры, если кому-то надо. В общем, я очень долго думала, как мне оформить камин, потому что был вариант просто белый, был вариант просто белый в кирпичи, но что-то мне не то казалось. Вчера я смотрела «Квартирный вопрос», там в передаче героям сделали мраморный камин, такой фейк-камин. И я тут подумала, типа, я же с детства хотела мраморный камин, потому что я обожаю мрамор, или все, что под мрамор, с рисунком мрамора. И, в общем, все теперь решено, у меня будет мраморный камин. А такого я еще ни у кого не видела. Как я это буду делать? Я куплю специальную самоклеющуюся пленку и обклею камин мрамором. Я думаю, это шикарная идея, это гениально.
Я, конечно, хотела успеть сделать камин до Нового года, но у меня совсем чуть-чуть не хватило времени. Ну, вот так вот выглядит эта красота, я уже сижу на его фоне, и мне безумно нравится. Я считаю, это идеальный камин, особенно вот эта идея с мрамором, она вообще офигенная. Вот, так что, ребятки, если вы хотите сделать камин и сомневались, обязательно делайте, это очень красиво. Такой очень оригинальный декор для вашей комнаты. В общем, всем огромнейшее спасибо за просмотр данного видеоролика. Подписывайтесь на меня в соцсетях, а я есть в Инстаграме, в ТикТоке, в Лайке. И, конечно же, подписывайтесь на мой YouTube-канал и пишите свой отзыв. Я буду вам очень благодарна. И всем пока, до новых встреч!